Від твердих м'яких сортів Чедера Адигейського, Фети і Філадельфії до сирів з білою, блакитною та навіть червоною пліснявою. Ірина Дем'янюк, власниця козиної ферми. Усі ці сири готує сама і навчає всього інших. Сім років тому вона переїхала з міста у село і тоді ж освоїла технологію сироваріння, навчалася у сироварів Італії, Нідерландів, Німеччини, Франції Великої Британії. Сьогодні Ірина переконує, будь-який сир можна приготувати в домашніх умовах, і такий сир буде і дешевшим, і смачнішим. А рецепт приготування одного із сортів елітного сиру з білою пліснявою ви дізнаєтесь просто зараз у студії сніданку. у гостях эксперт с сыру и фермер Ирина Демьянюк. Доброе утро, Ирина. Доброе ну, утро. Ну, собственно, вот сразу хочу спросить, неужели мы камамбир приготовим в домашних условиях и сделать это, ну, относительно легко и просто? Да, абсолютно легко. И, в принципе, практически любой сыр можно приготовить в домашних условиях. На сегодня мы будем готовить камамбир. Сегодня мы будем готовить камбир. Давайте расскажем о том, что ну, на столе у нас, на, ну, не на, столе, она на плите у нас кастрюля. Я, наверное... Литров 5, да? Нет, наверное, литров 8. Литров 8, так. У нас есть еще часы или это нет а, это термометр, это термометр. Да, для для домашнего сыроварения нужна плита да. э, нужна кастрюля да. нержавеющая с толстым дном э, обязательно нужен термометр э, нужны небольшие приспособления которые в принципе можно купить в любом магазине это венчик это нож ложечка для мешания вот у нас такой вот не знаю как называется ложка ну с ложка дырочками. с дырочкой да нужны Шумовка. формы нужны формы и вот мы используем вот такой вот поддон для того, что для стекания сыворотки. Но, собственно, без поддона и без форм камамбер у нас не получится. Ну, Получится, получится. если у нас будут, будет дуршлаг обычный, можно использовать, вот. можно использовать, ну я не знаю, каждый по-своему, обычную решетку какую-нибудь чтобы В общем, стекало. все, что под рукой да. найдет хозяйка, да. она может да. использовать да. для приготовления да. камамбера. Да. А вот у нас в кастрюле молоко, собственно, основной ингредиент молоко. для того, чтобы приготовить сыр, правильно? Да, это молоко с нашей фермы, то есть да. настоящее сырое молоко. Я вот хочу рассказать по молоку. Какое Скажите. молоко можно использовать для приготовления сыра? Это обязательно должно быть сырое молоко. Не пастеризованное молоко, тем более стерилизованное, с магазина не подойдет. Потому что в процессе пастеризации или стерилизации происходит, нарушение, происходит склеивание альбуминных белков с казиновыми. И сыр у нас не получится. Но мы уже, так понимаю, начинаем готовить сыр. Да? Да. А что мы сейчас делаем? Мы а просто... сейчас нагреваем молоко до 32 градусов по рецептуре 32 мы да, нагрели, и что потом мы делаем? Мы вносим заквасочные культуры. Они у нас которые есть? в принципе Да, они у нас есть, которые, в принципе, тоже можно купить в магазине. У меня профессиональные, в магазине можно купить для домашнего использования. Угу. В принципе, для этого сыра можно использовать даже заквасочную культуру кефира. Но кефира без дрожжей, то есть мягкого такого вот кефира. То угу. есть можно ее использовать вместо заквасочной культуры. И обязательно нам нужен фермент. Вот девочки нам насыпали фермент. Фермент, фермент бывает сечужный у нас э, тоже профессиональный фермент. В аптеках, э, в магазинах сейчас очень много всяких приспособлений для э, приготовления mm -hmm. сыра, и фермент тоже можно свободно купить в продаже. В принципе, в магазине мы все это можем найти, для того, чтобы приготовить да. этот сыр. Камамбер, как выявилось, коштует совсем недорого, и навіть це экономично выгодно, если мы робим его в домашних умовах Давайте об этом и поговорим. Сколько это стоит, себестоимость камамбера? А, себестоимость э, камамбера, в принципе, как и любого другого сыра... А, на один килограмм сыра необходимо около десяти литров молока то есть все зависит от того какое у вас молоко у меня молоко себестоимость порядка 15 гривен но мы стремимся к тому что ну к органическому молоку поэтому килограмм такого сыра, э, ки, э, количество молока на это на килограмм сыра будет стоить 150 гривен плюс внесение заквасок в общем э, в наш в нашем производстве это получается до 200 гривен килограмм килограмм до 200 гривен а вот формы в них наверное не килограмма я так понимаю что камамбер определяется формой головкой, да, да? Да. она может быть по высоте и по по диаметру разные, или здесь не будут находиться Это головки? немножечко не для камамбера формы. Ага. А, ну, этот размер максимально приближен к камамберу. Правильная форма для камамбера это 11 сантиметров диаметр и 3,5 сантиметра высота. Даже так? Обязательно должна быть такая да, вот, да, пропорция? Да, да. И это камамбер. Камамбер – это мягкий сыр, считается, с белой плесенью. Угу. А, ну, его придумали во Франции. Во Франции вообще много сыров придумали. И многие сыры делаются по одинаковой технологии, но от формы зависит, как этот сыр будет называться. Угу. Давайте расскажем о а этом. молоко у нас уже какой температуры. Сейчас молоко можем ли мы сейчас... бросить сычужные ферменты? Сычужные ферменты? 26 градусов. градусов. 26 градусов? Да. Нам еще нужно да. некоторое время. Да, что мы что... сейчас подготовим фермент. Мы в э, Вносим фермент, обязательно разводим в водичке. Так. А, вот фермент, так вот он выглядит. Его необходимо для этого для этого рецептуры. Это классическая рецептура камамбера, чтобы он был текучий, такой вот, да, да, знаете, как да, вкуснопахнущий. Да, да. Совсем немножечко мы вносим, вносим в зависимости от от того фермента, чье это производство. То есть есть нормы внесения. Вот прочитать инструкцию, да? Да, прочитать инструкцию. Следовать исключительно инструкцию. Да. Строк инструкции, не минус, да. да, не да, плюс, да. Да. влево, вправо. Да. И воды, сколько мы используем воды, я тоже а, вот В данном случае порядка 50%. Вода комнатная температура. Вода комнатной температуры. Ни в коем случае нельзя вносить его в горячую воду. В горячую или свыше 40 градусов он погибает. Угу. Ну, мы же сказали уже о том, что это французский сыр, сыр мягкий. Вот я, когда готовилась, я прочитала о том, что не всегда он получается, он растекается. Вот что делают неправильно хозяйки, когда сыр, вот он находится в форме. И вроде бы 32 градуса температура молока. И фермент все правильно сделал, А он просто вот растекается и вот ну, получается вот как совсем, вот знаете, топленый шоколад. Вот что делают неправильно не выдерживают его так, как надо? А, ну, на самом деле, есть много рецептур камамбера, да. А, и вот классический камамбер, который готовят во Франции, он а, растекается под корочкой. А, вот те сыры, которые камамберы продают, как правило, в магазинах, а, это уже адаптированные под магазин. Ага. сыры, чтобы их удобно было продавать, потому что ну достаточно сложно продать сыр вот, когда он такой текучий, весь и вкусный. Почему у хозяек растекается? Потому что, возможно, не выдержана температура хранения, вызревания. То есть есть много причин, есть много ошибок, которые можно допустить, там подумать. А главное сыр сделал, а потом он полежит и все нормально. То есть а очень важно, это как он вызревает, при какой температуре, при какой влажности. Кстати, Еще... сыроварение это очень точное. То есть тут э, полградуса, э, градус і там 2 3 плюс мінус, ніт. Здесь если по рецептуре должно быть 32°, градуси, это 32°. Мы закінчили на тому, що підготували наше молоко до 32 Е-е, оце забулося, як називається, Внесли на заквасочної культури, термофільні заквасочної культури і внесли два види плісені: Penicillium кандидум і Geotrichum. Так. Uh, мы его хорошо перемешали и оставили на 2 часа. И у нас мы могли спокойно себе нашей шумовкой молоко мешать, а теперь мы это сделать не можем. Нет. Давайте посмотрим, что uh, вышло. значит, Расскажите. сейчас мы проверяем, какое должно, быть, какое должно быть колье получилось у нас из молока. Вот мы берем нож, надрезаем и смотрим. И видите, как оно расходится? Мы не видим, требует... uh -huh. давайте ну, а мы можем его поднять? Так, вот. бачим, теперь бачим. Да? Так, да? Да, можем уже показывать. Значит, и сейчас молоко, э, коле готово для того, чтобы мы его нарезали. Мы берем обычный домашний венчик. Так. И нарезаем его квадратиками. Такими вот кусочками, размером с кукурузное зернышко. Так, я ба... Бо... Угу, вы же бачите, да, как мы режем? это Это Угу. Мы это готовили, полгода, правильно? Мы готовили пол, полчаса, но по технологическому процессу для этого сыра это нужно два часа, чтобы произошло кислотно-ферментное сквашивание. Вы это делаете дуже вправно? Где вы научились, расскажите? Ну, я много ездила по Европе, мне очень интересно варить сыр, поэтому везде, где была возможность обучиться, везде ездила и училась. А в Украине да мы это можем сделать? Вы можете научиться вы, вы можете научиться в нашей школе. У нас первая в Украине школа сыроделия. Мы обучаем как новичок для домашнего сродили так и профессионалов, так и фермеров, э, которые хотят перерабатывать самостоятельно свое молоко. Вот так, смотрите, мы хорошо работы, мешаем, и угу. сейчас идет отделение сыворотки. Вот мы его мешаем в течение 10 минут. Э, сырное зерно отдает сыворотку, и мы его накладываем в формочки. Угу. Так, а сколько нам потребуется вот так мешать? Ведь уже можем в... а, нет, мы должны мешать 10 минут, но э, так как у нас эфир все-таки не, а, не, не резиновый, все да. поэтому не мы покажем, как мы его накладываем в формочки. Boa. Значит, мы выкладываем вот это вот сырное зерно. А, в для того, чтобы сыр, сыроватка стекала, Дивите, да, да, вы да. можете зараз это бачите? Вона вся в дырочках, формочка, сыроватка стекает, и тут залишается лишь сам сыр уже, так? Да. Так. А, потом мы его оставляем на сутки при комнатной температуре, для того, чтобы отошла сыворотка. Несколько раз переворачиваем за это время. Так, а когда уже появится плесня? А плесень вырастет у вас на пятый-седьмой день. То есть мы не можем его есть не через дубы, не через две, через сколько? Ну, скейки. мы все выбрось. он очень вкусный, он сейчас сладкий, очень Я вкусный. Я попробую, а на Раз Но же... это еще не камамбер. Так. Для того, чтобы получить камамбер, значит, сутки мы его переворачиваем и через сутки мы его солим. Так. Мы его соль, обычная соль, в в этой форме. да. Соль не должна быть ядированная, должна быть только а, очень мелкая соль. То есть это не каменная соль, а, очень мелкая и не ядированная. И скильки виномая, и до он виномая стоят, и про какие температуры а, Его можно хранить в винном холодильнике, он должен вызревать, а а, если или, или, или на нижней полочке обычного домашнего холодильника. Каждый день мы его переворачиваем. Минимум а без... 7 дней, я правильно расмена? Значит, в холодильнике он хранится, пока не вырастет красивая белая корочка. Видите, вы так, как ось это Вот, чекаете. Это будет три хвилини, правильно, так? Ой, три хвилини будет три, три дня. Нет, будет пять сім днів. П'ять сім днів ми чекаємо. Ви розташовуємо, мы заворачиваем его э, в специальную бумагу, это вощеная бумага, может быть, и оставляем в холодильнике, вызревать дальше. И через э, порядка 20 дней у нас начинает появляться вот такая вот текучесть у сыра. Структура... И вот власно всю форму мы зараз поставимо в наш холодильник вниз. Ирина експерт эксперт виробництва сыру, была нашей гостью. Мы сегодня вас научили готовить камамбер. Неймовірне украинское производство францисков.